Если мы веруем в сверхъестественного Бога, и мы ходим с Ним, то наша жизнь, она будет наполнена сверхъестественным. Это значит, что когда я молюсь, я буду видеть результаты моих молитв. Я буду получать ответы на мои молитвы. По одной простой причине. Бог, которого я верю, Он всемогущий. И другое место, Марка 9 глава, 23 стих, там написано: «Все возможно верующему». Нет ничего невозможного для того, кто верит в Бога. Невозможное происходит в нашей жизни тогда, когда мы посчитаем это невозможным. Но все, что вы будете считать это возможно, там будет действовать сила Бога, чтобы изменить все обстоятельства. Это то, что я называю верой.